я хотел бы обсудить проблему порнографии. Такого вообще явления, которое, как смешно, сейчас в современном мире приравнивают уже даже к искусству, что мне нравится. То есть уже есть свои Оскары порнографические, и это мне нравится, что актрисами их называют, и их, и женщин, и актеров, мужчин, значит, их приравнивают, просто вровень ставят, извините, вот с такой профессией, как просто актеры и актрисы. Мне вот это очень тоже нравится. И вот, значит, обсудить проблему порнографии и ее пропаганду, и то, насколько сейчас в мире она стала главенствующим потребительским контентом. То есть это, мне кажется, настолько характеризует вот ту проблему, о которой мы сегодня говорим. Это характеризует как бы состояние человечества на сегодняшний день. То есть мы видим, что в интернете там какие-то статистики приводятся, что там 70% порно-контента, что тот инструмент, который призван, я не знаю, быть кладезью информации, ну, то есть, по идее, ну, что как задумка интернета, это такое пространство информации, и вот раньше, я не знаю, там тебе нужно было идти в библиотеку, чтобы там, я не знаю, ты как там что-то там захотел построить, тебе нужно там идти в библиотеку, поднимать какие-то книги, открывать их, не всегда ты выудишь из книг какие-то выжимки и так далее, тебе все это нужно читать, тонну лишнего. Интернет, это ты сейчас вбил, и все, и 5 секунд, и у тебя эта информация есть. Ты можешь посмотреть, что, как сделать. То есть это, по идее, очень классный инструмент. То есть потенциал очень классный у интернета на самом деле, полезный может быть. Но мы видим, что мы находимся на таком деградативном состоянии вообще ума и души, что мы пользуемся таким невероятным инструментом только для того, извините, чтобы потеребить себе половые органы. Ну смешно же. Ну смешно. Ну то есть мы такие потенциалы просто испускаем. То же самое, как мы говорим, что какой потенциал в самом семени и в женском оргазме, опять же, какой потенциал, да, в выделении, ну, можно так, да, сказать, да, наверное. Какой в них потенциал есть. И мы также это в разных вещах бытовых видим. Так вот, порнография. Мы видим, что пропаганда порнографии сейчас началась настолько сильно в России, что она стала, залезла даже в мое информационное поле. И если, мое информационное поле очень узкое, и если я понимаю, что в моем информационном поле я вижу, что начали появляться порноактрисы у интервьюеров, давать интервью, я начинаю видеть их на разных мероприятиях, каких-то Муз-ТВ, ВК-фесты, где мы работаем и так далее. Я вижу, что их приглашают как селебрити, то есть как звезду, как пример подражания, как того человека, за которым нужно следовать, которого сейчас называют у нас в России лидер мнения, что мне нравится. Лидер мнения. Женщина или мужчина, который хватило ума только на то, чтобы включить камеру во время того, как вы, извините, занимаетесь сексом, на мой взгляд, лидер не самый великий, и приведет он вас не в самые прекрасные страны и далее. Вот это я бы хотел как раз таки с вами пообсуждать, потому что такой вот, опять же, пример могу привести. Вчера натыкаюсь на статью по поводу презентации Apple, iPhone. Недавно совершенно была там презентация Apple. И, значит, статья гласит, что какой невероятная была презентация, мы увидим, что упала статистика в Порнхабе на 20%. Какой же крутой iPhone. То есть, знаешь, это как в детстве мультфильм 38 попугаев. Там мерили что-то, 30 попугаями. Ага, попугаями, абсолютно. Да. Мы сейчас начинаем мерить просмотрами в Порнхабе, и процентами, и загруженностью. Это, мне кажется, невероятная лакмусовая бумажка для того, чтобы посмотреть, в каком мы сейчас находимся обществе, то есть и инфополе. И с этим нужно что-то делать. Серьезно. Больше всего, что меня пугает, что вышестоящие власти почему-то пока на это закрывают глаза. Поэтому мне кажется, что наверное, об этом... они сами пользуются этими услугами. Конечно, я считаю, что думающие люди, они обязаны следить и за собой, и за своими детьми. Следить за собой, за своими детьми.
И, конечно же, ярко выражать свою позицию с точки зрения отношения к этим непосредственно вещам, такие как мастурбация, порнография, порнозвезды И все, что с этим и связано. все, что с этим связано. Все, что Потому с этим что- связано. Ну, почему? Опять же, обратимся к духовности. Да? Когда мы говорим о чем-то вообще сексуальном, о том, что что-то связано с сексом, в любой форме, мы с вами говорим о чакре, которая вторая снизу или первая снизу. То есть у гомосексуалистов это Кто как любит. первая снизу, да, так У кого-то- сказать, у кого-то да. вторая. Да. Если учесть, что их и чакр этих там, допустим, 7, но иногда есть другие классификации, то человек, который кружит вокруг вот этой информации, его мозги где? Его мозги постоянно в трусах, да, то есть постоянно находится внизу. Опять же, человеку даны еще какие-то возможности. Понимаете, в чем дело? Самое-то, что интересное. И вот эти возможности как раз-таки утекают для того, кто крутится в этом информационном поле. Но я не знаю, насколько они утекают у тех, кто на этом зарабатывает. Понимаете? И которым я привлекла тяжелую судьбу после смерти. Ну, как угодно можно к этому относиться. Повторюсь, незнание законов не освобождает от ответственности. Но оставим их, этих людей, в покое. Потому что, к сожалению, с ними мы ничего не можем поделать. Но со своим собственным выбором мы очень даже что можем поделать. Понимаете, в чем дело? И если человек хочет, чтобы его, так сказать, истинный дух находился все же где-то высоко, то он должен, конечно, обеспокоиться. Что он может поиметь с того, что его истинный дух будет находиться высоко? Ну, ты как раз и можешь стать именно человеком, добивающимся своих целей, да? Человеком стабильным, психически в первую очередь, душевно уравновешенным. Да? Нам самим приятно общаться с подобными людьми, но не знаю сейчас их сколько там, ну, наверное, еще не перевелись они, да? Да. Вот. Саманта как раз И сейчас, извините, перебью вас, опередила, я как раз хотел выделить это отдельно, как теперь хотелось бы как раз таки рассказать про обратную сторону. Что мы- будет, Что если мы поимеем ты... с того, да? Да, что будет, С этим если делом мы будем завяжем. вести, да, обратную практику, что мы с этим делом завяжем. Вот Да, как раз да, таки вот как одни раз- из первых, это как раз таки духовное обогащение. Это реальное Что такое духовное поднятие. обогащение, опять же? На самом деле, это довольно комфортное внутреннее состояние, оно довольно комфортное психически, оно довольно комфортное даже физически. Почему? Потому что эта энергия не утекает, а она правильно, повторюсь, распределяется по вашему телу. Мгм. Да? Ну, здесь еще надо добавить, конечно, что человек при этом должен вести во всех смыслах довольно нравственный образ жизни. Да, То это есть, смотрите наш предыдущий выпуск Да. про мораль. да, про мораль. Потому что, конечно, если вы, может быть, и не будете там сильно щекотать свой половой орган, допустим, даже, но при этом, если вы будете, ну, как, не очень добры к людям, да, жадным, там, злым и так далее, то тоже будет, Конечно, счастья конечно вам, же, очевидно, да, не счастья видать. не будет, и нарушение внутренних энергетических Да. потоков вам тоже обеспечим. Мгм. Вот. Но сексуальное поведение – это первое, что стоит во всех, как говорится, духовных трактатах, да, и во всех традициях. Вот. Соответственно, вы будете испытывать душевный покой, вы будете испытывать психологическую стабильность. Дальше ваши умственные способности, конечно, будут расти. Если у вас будут расти умственные способности, неужели вы не сможете организовать свой бизнес, да? Неужели вы не сможете Да добиться в любой сфере добиться какого-то чего-то успеха, того, что вы любого. хотите? Да. В спорте ли, в творчестве ли, мы приводили тоже примеры. Да. Что Творчество, люди знающие, да. они этим Знающие, пользуются. они этим Они реально пользуются. пользуются. И Что вы еще обретете? Вы
вы наконец-то сможете построить нормальные человеческие отношения со своим партнером. Во-первых, душевные. Да, близкие. Отношения, Заиметь реально да? близкую душевную связь. Да, потому что люди, у которых, я выразилась так, постоянно мозги в трусах, они даже не знают об этом. Они даже не испытывают этот опыт. Понимаете, в чем дело? Так просто физика не даст его испытать. Ведь это не придуманные какие-то, играют актеры, да? Играют в любовь, может даже очень талантливо играют в эту любовь. Но это не значит, что они ее действительно испытывают. Понимаете? Так и, возможно, они и не знают, что это за чувство. Так и люди. Внешне мы можем играть в эту любовь, но это чувство испытать, к сожалению, мы не можем, если мы будем постоянно заниматься тем, о чем мы сегодня с Арсением тут выговариваем всему человечеству. Да, мы, кстати говоря, забыли сказать такую вещь про болезнь, которая возникает у человека. Это вдобавок к тому, к вышесказанному от Саманты, что есть уже реальная болезнь, которую внесли, значит, в перечень официальных болезней, что мужчина не способен иметь никакой половой связи с женщиной и получить оргазм с женщиной, а может получить оргазм только онанируя. И это реальное физическое уже заболевание, то есть даже не психология, да, ну то есть это серьезная, естественно, связь. Психосоматика. Да. Идет это, то есть неспособность, да, то есть это вот очень взаимосвязано, то есть ты не только не можешь и духовно, так ты уже и физически даже не можешь вообще с женщиной быть, ну то есть ты абсолютно недееспособный мужчина становишься. Потому что у тебя в порно одна картинка, в реальности она совсем другая, и, к сожалению, часто твои ожидания могут, конечно, не оправдаться, вот, и из-за этого портится вообще само понимание, что такое человеческие взаимоотношения. А человеческие взаимоотношения — это не порно-отношения. Далеко не так. Тогда можно сказать, что все порнозвезды счастливы, что ли? Я думаю, что это большое заблуждение. Да, не то слово. Мне самое интересное, что сами люди, я видел в различных там интервью, удивительным образом озвучивают такие мысли, что они смеются над тем, что насколько же на самом деле по-другому протекает половая жизнь, нежели в порнографии. То есть, порнография-то, реально так, никто не занимается сексом. Будем откровенны. Никто так. И те люди, которые потребляют это порно на постоянной основе, они сами это понимают. И как раз-таки это одна из причин, что они перестают вообще, пользоваться реальным миром, можно сказать. И только остаются в этих представлениях, в этих фантазиях, виртуальных извращениях. И это, естественно, еще один крючок, который тянет за собой огромную цепочку проблем, которые нужно решить.